как говорится, готовься, а не летом. За зиму решил сделать на Паджерике, установить силовые бампера. Впереди, сзади лестница, ну и, собственно, багажник. У нас в Якутске, к счастью, есть компании, которые этим занимаются, производят их. Ну и если мне память не изменяет, если не ошибаюсь, у нас единственная из производителей — это компания «Эксперт», которые, ну, так сказать, у которых все легализовано, то есть сертификация с вопросов там с постановкой на учет доп. Оборудования не должно быть. Ну, смотрим. Из разряда до и после. Так Паджерик выглядел до. Ну и то, что после, смотрите далее. Что мне нравится в «Эксперте», это то, что каждой машине подходят индивидуально. На месте подгоняют все, каждую деталь, крепление. Вот. Ну и с недавних пор они подписали контракт с компанией Tikkurila. То есть краски, там для них разработали какой-то специальный состав. Вот, вроде бы как стойкая краска. Ну, посмотрим, время покажет, насколько она себя оправдывает. Смотрим, что получилось. Передний бампер силовой. Тут же место под лебедку. Вот специальные дырки под хайджек. 2 штуки. Вот они. Когда делали задний бампер, задача основная была, чтобы максимально облегченный был. Поэтому я сразу сделал его без калитки. Такой, чем проще, тем лучше, в общем. Тут также дырки под хайджек. Раз. 2. Вот лесенка такая маленькая, компактная. Вот, собственно, багажник. Как ребята сказали, полтонны багажник спокойно вывезет. Вот. Крепления усиленные на нем по кругу. Еще одна такая немаловажная деталь — это люк. Паджероводы знают, насколько хорош здесь люк. Поэтому вот изначально ребят попросил тоже, чтобы под люк замутили. Тут на 2 болтах все это дело держится. Раз болт сняли. Опа. И болт с этой стороны. Довольно такая удобная штука. Собственно, так берешь его и откидываешь. Вот он. Свободный люк.
так все это дело выглядит. Ребята обещали помочь с регистрацией. У них рука на это набита. Дело осталось за небольшим. Подать документы в ГАИ. Ну, собственно, все это дело официально оформить.